Я очень критична к себе, очень критична. То есть у меня есть какие-то песни, например, которые изначально появились, и я просто думаю, вообще, что это? Это прям в стол сразу убрать, что-то вообще выкинуть. Меня зовут Валерия Свист, я из Брянска, музыкант, автор-исполнитель. Вообще началось с того, что гитару я себе купила в 15 лет на подаренные деньги на день рождения. Но это тогда было просто так для себя, для души, скажем так, как и все, наверное, там несколько аккордов, песни Цоя, все вот это во дворе. Ну как-то вот гитара. Ну, во-первых, наверное, все вот эти группы, да, которые ты там в детстве слушаешь, ну, все равно там все рок-группы, по идее, они, да, ну, все равно начинаются с гитары как-то. Во-вторых, наверное, это не такой сложный инструмент, да. Ну, я не говорю там про мастерство, там, про вот эти, ну, в плане просто взять песню и сыграть, да. А сейчас чувствую себя частью брянской тусовки, потому что много знакомых стало появляться. И очень хорошо, когда это абсолютно простые люди. Обстановка в Брянске, ну, в принципе, как и везде, я думаю, хватает разных коллективов, много новых. У меня в песнях нет определенного героя, какого-то конкретного, но всегда, в основном, это люди, разные люди. Песня Арлекина, именно Арлекина, да, не Арлекино, это... Ну, я, наверное, общими фразами, да, без имен, скажем так. Это, наверное, о том, что, ну, все равно это про отношения, взаимоотношения мужчин и женщины, наверное, скажем так. Вот. Когда, ну, вот эти все отношения полов, когда есть какое-то женское начало, есть ты как человек, и ты вот хочешь быть собой, как женщина, как человек, а встречается много мужчин, неважно, какие у тебя с ними, насколько личные у тебя с ними отношения, но тот или иной человек, особенно если это человек в возрасте, сформировавшийся со своими взглядами, они все равно пытаются тебе что-то такое свое навязать. Я человек довольно мягкий, такой податливый, только вот какие-то такие жесткие ситуации меня ставят на место. И эта песня просто про то, что очень хочется оставаться собой, как-то найти со всеми компромисс, донести, что я тебе не враг, но ты меня не переделаешь, даже не пытайся. Сила прощения, а я все так же стою у окна и жду возвращения. И убегает мой взгляд никуда, добравшись до поворота. Что происходит, жизнь стала моя в режиме автопилота. Арлекина, королева шутов, выстрел мимо, прямо в вазу цветов. Невозможно выйти на бис напряженной этой игре, быть все время настороже. Как же нам найти компромисс? Все выходя за пределы границ закрытого круга, перелистав своей жизни страниц,
понять однажды друг друга, крича всем сердцем до истерик, не надышавшись мгновеньем, что нужно жить, любить и верить наперекор отчуждениям. Арлекин, королева шутов, выстрел мимо, прямо в вазу цветов. Невозможно выйти на бис в напряженной этой игре, быть все время настороже. Как же нам найти компромисс? Арлекин, королева шутов, выстрел мимо, прямо в вазу цветов. Невозможно выйти на бис в напряженной этой игре, быть все время настороже. Как же нам найти компромисс? Арлекин, королева шутов. Ой, когда мне будет 89 лет? Я все равно надеюсь, что во-первых, я надеюсь, что я не очень буду обременять своим гнусным характером своих близких. Ты молодой, ты можешь встать там и пойти на 4 стороны, где-то себя найти в любом случае. Это же все от настроя все равно. Как ты себя настроишь, так ты... Что в 30 лет у меня есть друзья, которые ноют, что я ничего не могу, у меня это не получается, это я не хочу, это я не могу. Ну сделай что-нибудь. Нет, я буду ныть, у меня все плохо. И я думаю, с возрастом это только усугубляется, потому что характер уже утверждается, и друзей, говорят, с возрастом больше не становится, но это опять-таки от тебя зависит, можно и в 50 встать, пойти в какой-нибудь клуб, найти какой-нибудь интерес, и там через завязки, подвязки что-то там себе еще организовать. И вообще лидером стать какого-нибудь движения, я не знаю, все от внутреннего вот этого огонька. В январе этого года я записала альбом свой сольный, да, называется «Моя тишина». Ну, такое довольно серьезное событие для музыканта — записать альбом. Не просто какие-то диктофонные записи где-то хранить, а именно все это вывести в студию, записаться. Собрала 12 песен, которые у меня были на тот момент. Накидала диктофонок, отправила Сергею. Вот, он сделал аранжировки, и в январе я приехала, мы как раз записали этот альбом, да. Даже надежды. Доброта придает тебе сил на уверенность в борьбе с себе, делать ради других, что никто не просил. Отдавая себя, как на смертном одре, нам не в силах никто запретить эту жизнь, обвиняя в неправильности дорог. Мы живем каждый день, несмотря сверху вниз.
невозмутимой улыбкой рушим сотни мостов к миру через ошибки, печали не причиняясь, не отвечая на пошлость, приходит ожесточаясь свобода и осторожно.